Секреты крепкого здоровья. Здравствуйте, дорогие друзья! Зрители пишут, после перенесенной простудной инфекции появился сильный кашель. Никак не могу избавиться. Подскажите, каким способом можно вылечиться? И еще вопрос. Кашлял полгода, а потом у меня обнаружили проблемы с сердцем. Чем можно вылечить сердце и унять кашель? В этом видео я коротко расскажу о причинах появления кашля и скрывающихся за ним возможных коварных болезнях. Подробно опишу реально помогающие рецепты снадобий и средств, покажу надежные пути для полного избавления от мучительных кашля и насморка, перечислю эффективно работающие методы и специальные дыхательные упражнения для укрепления сердца, лечения сердечной астмы и удаления вредной жидкости из легких. Кашель – это не болезнь, это симптом. Это внезапный повторяющийся рефлекс, нужный нам для очищения дыхательных путей от разных выделений, пыли, слизи, микроорганизмов или от случайно попавших в горло слюны или пищи. Кашель преимущественно свидетельствует о внутренних воспалениях и нарушениях. Если устранить причину, тогда кашель пройдет. Поэтому для избавления важно найти эту самую причину, а затем скрывающуюся за кашлем и вызывающую рефлекс болезнь надежно вылечить. Кашель может возникнуть от попадания чужеродного тела, переохлаждения дыхательных путей, из-за воспалительных процессов и патологий, таких как ларингита, бронхита, трахеита, пневмонии, плеврита, астмы и туберкулеза. А также может появиться от присутствия в организме гельминтов, глистов и других сосущих и ползущих паразитов. Откашливание может начаться из-за заболеваний кровеносной системы и пороков сердца, от раздражения пищевода и повышенной кислотности желудка, при аллергиях и отравлениях ядами, газами и дымом. Если приступы кашля вызваны респираторной инфекцией или гриппом, нужно лечиться незамедлительно. Патология может вызвать осложнения на сердце, легкие и бронхи и опасно понизить иммунитет. Если кашель приступообразный с температурой, это говорит о проникновении вирусной или бактериальной инфекции. Нужно сдать кровь и мокроты на анализ для выявления происхождения инфекции, и только после таких тестов целенаправленно подобрать соответствующее лекарство. Не надо стесняться просить врачей сделать такой анализ крови и мокрот, это их первостепенная обязанность. Без лабораторного определения вида инфекции лечение похоже на варку супа из заморских неизвестных рыбных продуктов или мяса животных и непонятных овощей. Неизвестно, что получится, или несъедобная какая-то похлебка, или вообще отрава. Если кашель вызван аллергией, можно принять антигистаминное средство, но в долгосрочной перспективе обязательно нужно найти аллерген, на который есть чувствительность, и полностью исключить его из обихода. Кашель с мокротой желтоватого и зеленоватого оттенков показывает о развитии нагноительных процессов, возникающих как осложнение от пневмонии, бронхита и пневмоплеврита. Он обычно сопровождается с повышением температуры тела. Несильное покашливание, отхаркивающий кашель, появление прозрачной мокроты может свидетельствовать о наличии серьезных заболеваний сердечно-сосудистой системы, о болезнях печени, абсцессах, онкологических недугах и туберкулезе. Также вызывают кашель медикаменты от гипертонии и сердечной недостаточности. Перед их приемом нужно внимательно ознакомиться с описанием лекарства. Если есть проблемы с сердцем, тогда происходит застой крови в легких. Обычно люди с такими проблемами выбирают для сна позицию тела с приподнятыми головой и туловищем, так как им удобнее спать на высокой подушке или даже полусидя, а иначе ночью они начинают задыхаться и кашлять
сваливая все на насморк или аллергию от пыли. Сейчас рассмотрим методы для избавления от кашля и мокроты. Желательно каждый день перед сном принимать на язык спиртовую настойку прополиса по пол чайной ложки, а затем держать ее во рту, не глотая в течение 15 минут, чтобы лекарство впиталось в ткани и по кровеносным сосудам разошлось по всему горлу, носу и в дыхательные пути. Настойка просто готовится. Необходимо купить прополис, мелко накрошить его в темную бутылку, залить спиртом и поместить в теплое место, ежедневно встряхивая. Через 2 недели настойка будет готова к употреблению. Если имеются ночные приступы, то они снимаются питьем теплых отваров из березовых почек, ромашки, липового цвета, мати-мачехи, багульника и солодки, которые успокаивают этот синдром. Можно свежеприготовленные отвары залить в термос, чтобы теплое питье ночью было всегда под рукой. Есть очень хороший рецепт для облегчения ночного кашля и улучшения отделения мокроты. Для этого берут заварку шалфея, заливают горячим молоком, в кружку добавляют 1 чайную ложку сливочного масла и по половине чайной ложки соды и меда. Пропорции не очень важны. Также принимают алоэ. Нужно взять 1 лист, размолоть его и смешать с 1 десертной ложкой меда. Принимают утром и на ночь по 1 чайной ложке. В период болезни желательно употреблять натуральные витамины и средства, повышающие иммунитет. Прополис, мумиё, древесные грибы, чагу и агарикон. Это агарикон, это чага. Детей нужно обязательно поить гоголем-моголем. Для этого нужно взбить вместе до состояния пенки 3 сырых яйца, 2 стакана молока или сливок, 1 банан, по 1 чайной ложке какао и меда. Можно экспериментировать, положить туда другие фрукты и любимые ребенком варенье или ягоды. Также от любого вида кашля принимают внутрь по 1 чайной ложке барсучьего, медвежьего, гусиного или козьего жира. Можно заранее приготовить смесь жира с добавлением по вкусу меда, какао, орехов и изюма. Многим заболевшим простудой помогает рыбий жир, к примеру, из печени акулы. В борьбе с кашлем, происходящим из-за насморка, когда слизь из носовых пазух по задней стенке стекает в горло, в первую очередь нужно избавляться от насморка. Для этой цели надо научиться регулярно промывать нос обыкновенной водой. Насморка тогда не будет. Для этого можно просто втягивать воду из ладони носом, попеременно закрывая ноздри, как будто выпивая воду носом. Или можно воспользоваться любой спринцовкой или пластиковой бутылкой для воды с зауженным горлышком, не забывая одновременно втягивать воду, чтобы она прошла в горло. Выглядит эта процедура примерно так. Для промывания носа берем бутылку с водой, имеющую узкое горлышко, и, выдавливая воду под напором, промываем носовые пазухи. И с другую сторону теперь. Вот так. На полдня нос будет чистым теперь. При сильных кашле и насморке хорошо помогает закапывание в нос сока каланхоя. Для этого выжимают чесноковыжималкой половину листика каланхоя и добавляют 2/3 части воды. К примеру, к 5 каплям сока добавляют 10 капель воды.
перемешивают и закапывают в нос. Желательно, чтобы капли прошли через носовые пазухи и попали в горло. Почти сразу же больной начинает усиленно чихать, автоматически продувая горло и при этом еще очищая носовые пазухи, их слизистую оболочку и избавляясь от инфекции. Вот так выглядит цветок каланхоэ. На зубчиках его листочков постоянно отрастают маленькие детки, росточки с корнями. Белок сырых яиц хорошо убивает грибковую инфекцию, очищает и укрепляет слизистую оболочку полости рта, горла, пищевода и кишечника. Многие эстрадные исполнители знают секрет лечебного действия яиц и постоянно употребляют их. У популярных артистов эстрады случается профессиональное раздражение слизистой оболочки гортани, голосовых связок и дыхательных путей. От постоянных перегрузок голос срывается, и они не могут петь. От яиц быстро гасится воспаление, и в голосовых мышцах и связках восстанавливается нормальная работа. Кстати, если грудные младенцы плачут, не кушают и не берут грудь, тогда, возможно, у них появилась во рту молочница. От нее сильно и болезненно воспаляется вся слизистая рта и горла. В таком случае деткам очень полезно смазывать яичным белком, нанесенным на ватную палочку, всю слизистую оболочку рта. После такой простой процедуры грибок быстро бесследно исчезает. Правильное питание очень важно для борьбы с кашлем. Желательно исключить продукты и специи, раздражающие горло, пищевод, желудок и вызывающие кашель. В то же время в пищу нужно употреблять смазывающую, скользкую, жирную пищу. Курицу, утку, гуся, сливки, сливочное масло, рыбью икру, морепродукты, богатые йодом, сырые всмятку яйца, каши на молоке, черную редьку с растительным маслом или сметаной, лук, чеснок, квашеную капусту, набор овощей, свежих и сушеных фруктов и ягод, отваров шиповника, калины, черной смородины, брусники, малины, клюквы, подогретый компот с медом и виноградный сок. Хорошо помогают растирание тела на ночь гусиным или барсучьим жиром. Можно заготовить различные мази от кашля на основе козьего, бараньего, барсучьего, медвежьего, свиного и гусиного жиров. Для этого берут 100 граммов любого жира, растворяют на медленном огне, добавляют по 5 капель ароматических эфирных масел эвкалипта, чайного дерева и лимона. Кладут 1 чайную ложку меда, тщательно перемешивают и потом теплой смесью растирают туловище. Очень хорошо помогают натирание шеи, грудной клетки, спины и лимфоузлов в подмышечных впадинах разогревающими мазями, бальзамами типа вьетнамской звездочки. Для этого сначала смазывают кожу растительным маслом, лучше всего маслом из косточек винограда или грецкого ореха. Очень эффективен еще один рецепт. Нужно сразу смешать вместе звездочку, 100 граммов любого растительного масла, 1 столовую ложку меда и 100 граммов спиртовой или водочной настойки прополиса. А затем втирают эту смесь и массажируют шею, грудь, спину и лимфоузлы. Это средство также отлично помогает при болезнях суставов. Можно поставить на спину банки, горчичники и компрессы. Желательно оставить спиртовые стеклянные банки, поджигая их, чтобы был двойной эффект – прогревание и отсасывание крови из тканей. При просачивании венозной крови в другие ткани под воздействием вакуума с образованием синяков происходит активизация иммунитета. Для лечения многих аутоиммунных болезней применяется подобный отбор собственной крови из вены и введение ее в ягодицы. Такое лечение сразу позитивно влияет на восстановление гормонального баланса.
создаются благоприятные условия для укрепления здоровья, исчезают прыщи на коже, проходят приступы астматического кашля и наступают другие улучшения общего самочувствия и здоровья. Хорошо действуют горчичники, их прикладывают на 15 минут и снимают после появления жжения. Прекрасно помогают спиртовые компрессы, как защитный панцирь у долгожительницы черепашки. Компресс, поставленный на грудь и спину больного, очень быстро и эффективно вылечит его простудные заболевания и кашель. Для этого нужно вырезать прямоугольник из целлофановой пленки, сверху положить бумажную салфетку так, чтобы бумажные края выступали сверху на 1 см. Теперь нужно накапать по всей площади поверхности салфетки спиртовую настойку прополиса или чистотела, зверобоя, подорожника или других противовоспалительных трав, которые имеются в наличии. Если нет настойки, можно использовать крепкие напитки, коньяк, виски, водку или даже самогон, но с условием, если только он был собственноручно выгнанный. Затем взять весь компресс и приложить салфеткой на кожу, а с пленкой наружу. Чтобы компресс не сдвинулся с места во время ношения, нужно приклеить его по краям обычным пластырем или скотчем, а сверху надеть плотно облегающую майку или блузку. Компресс делается примерно следующим образом. Для спиртового компресса берем бумажную салфетку и кусочек обыкновенной целлофановой пленки. Так, чтобы салфетка была немножко, может быть, больше пленки. И перевернув салфеткой вверх, просто нужно накапать лекарство. Вот, или пипеткой, или прямо из горлышка, закрывая пальцем. Покажу на маленьком кусочке здесь. Вот так вот мы возьмем салфетку, вот она здесь двойная, кусочек целлофана, сверху оставляем запас. Это нужно для того, чтобы потом прикрепить компресс к телу. И сейчас смочим его лекарством. Вот, примерно выглядит будет вот так. И потом берем нашего пациента, прикладываем компресс на спину, можно на грудь, можно на суставы. Очень хорошо действует, очень хорошо, быстро помогает. Вот, и потом кусочками пленки, потом кусочками пластыря или скотча приклеиваем компресс к телу. Вот так вот. Берем, прицепляем за пленку, чтобы скотч удерживал и пленку, и салфетку одновременно, чтобы салфетка потом не упала
долго держалась. Вот так. И по всему периметру обклеиваем. Вот. Обклеиваем нашего пациента по всему периметру. И с боков, и внизу. Плотно прижимая пленку к телу. Вот. И потом это будет выглядеть примерно как у меня. Вот так. Этот компресс можно носить так долго, пока вам комфортно. Необходимо проводить ингаляции из лекарственных трав: солодки, мать и мачехи, чистотела, шалфея, зверобоя, ромашки, цветков липы, подорожника, дивесила, алтея или душицы. Также помогают ингаляции из соды и морской соли. Можно вдыхать пары ароматических масел пихты, эвкалипта, чайного дерева и сосны. Взяв для этого 5 капель масла, добавить их в обыкновенную кастрюлю с кипятком или воспользоваться электрическим паровым ингалятором. И дышать парами масел в течение 20 минут. Такие паровые ингаляции также отлично очистят и омолодят кожу лица. Но если инфекция опустилась глубже в легкие, тогда будет эффективнее применение небулайзера. Паровой ингалятор для органов дыхания лица выглядит примерно так. Так вот выглядит паровой ингалятор с набором разных ароматических эфирных масел. Небулайзер устроен более сложно и имеет внутри компрессор. Выглядит он примерно как здесь. Так вот выглядит небулайзер. Вот. Здесь, проходя через лекарство, обогащенный воздух поступает в маску. После всех разогревающих процедур необходимо тепло одеться и в дальнейшем сохранять теплоту. Хорошо помогают ингаляции паров ароматических масел с использованием ингалятора Махольда. Это ингалятор Махольда. Вот он устроен очень просто. Сюда заливается масло и вдыхается. Есть специальная насадка для очищения носовых пазух. Так вот дышим через нос. Он устроен таким образом, чтобы вдыхаемый воздух проходил через целебные ароматные масла, обогащаясь ими и в дальнейшем покрывая слизистые поверхности дыхательных органов. Ингалятором можно дышать как через рот, так и носом. Он прост в обслуживании, очень популярен и прекрасно помогает избавлению от кашля. Моим пациентам отлично помогают лазерные приборы
стационарные со специальными насадками для лечения различных участков тела. Прибор работает таким образом. Это вот лазерный, уже кабинетный аппарат. Можно использовать для разных частей тела, ну, к примеру, в нашем случае для горла. И лечения носовых пазух. Вот работает так. Или можно воспользоваться недорогим, небольшим портативным прибором со светящимися лазерными наконечниками и работающим от батареек. Он служит для лечения ринита, гайморита, ушей и горла и выглядит примерно так. Так вот выглядит лазерный аппарат для носа. Вот надеюсь, что хорошо видно, как глубоко достигает лазерное излучение и лечит слизистую оболочку. Также можно лечить и горло. Надеюсь, хорошо заметно, как лазерный свет достигает труднодоступных верхних отделов носовых пазух. Нужно делать следующее упражнение. Максимальное вытягивание языка к подбородку и задержкой его в таком положении в течение 10 секунд. Повторять нужно 10 раз. Следующее упражнение – массаж горла. Важно постоянно удерживать контакт со всей поверхностью пальцев и крепко ими надавливать, чтобы создать отток застойной крови из горла. Повторить 10 раз, примерно 5 раз в день, можно больше. Если из-за болезни сердца в легких собирается жидкость, появляется одышка и отечность, и уменьшаются площадь и полезный объем рабочих альвеол, тогда скорейшему испарению жидкости поможет прием вечером 30 граммов коньяка, виски или водки для улучшения кровообращения и повышения испаряемости паров. После этого нужно обязательно устроить себе короткую, но веселую домашнюю дискотеку для разогрева мышц. При этом способе с форсированным дыханием из легких вместе с парами алкоголя будет скорее улетучиваться скопившаяся жидкость. Одновременно проходит очистка легких и обеззараживание тканей от болезнетворных микробов. Вообще нужны регулярные физические разминки для разогрева тела. Наше тело – это подвижная, постоянно греющая, ходячая, отопительная батарея. А на горячей батарее, как известно, быстрее высыхают влажные вещи. Чем теплее от движений будет наше тело, тем больше ненужных в организме жидкостей будет испаряться через дыхание и выходить с потом. Через каждые полчаса нахождения в состоянии спокойствия нужно прерываться хотя бы на 5 минут для активной разминки и гимнастики, потанцевать, размахивая конечностями, или побегать на месте. Тогда работающие мышцы, как вспомогательные насосы, помогут сердцу перекачивать кровь по сосудам и капиллярам. Также желательно делать дыхательные упражнения. Через трубку медленно надувать мыльные пузыри, постоянно играть на простых духовых инструментах, губной гармошке или флейте.
Все это отлично служит хорошему разрабатыванию легких. Превосходно тренирует и укрепляет легкие упражнения из йоги с равномерными задержками, вдохами и выдохами, как бы выполняемыми с дыханием по квадрату. 3 секунды вдох, затем 3 секунды задержка, далее 3 секунды выдох и снова 3-секундная задержка. Если упражнение будет даваться слишком легко, тогда можно постепенно увеличивать время вдоха, задержки и выдоха до 4, 5, 6 секунд или дольше. Тренироваться нужно так долго, чтобы можно было соперничать с пловцами-глубоководниками или легко подслушивать чужие секретные разговоры, не выдавая своего присутствия одышкой, хрипами или кашлем. Это дыхательное упражнение отлично сочетается с медитацией. Для этого надо удобно расположиться, сесть комфортно или лечь, включить легкую приятную музыку, закрыть глаза и дышать, концентрируясь на счете. Но делать это нужно не перед самым сном, а пораньше, чтобы сразу не впасть в глубокий беспробудный сон. Обычно такая медитация очень легко получается у каждого человека и популярна у всех религий. Самое главное, к немалому удивлению новичков, от насыщения углекислым газом крови после выполнения упражнения сразу всем людям легче и лучше становится дышать, потому что шире открываются бронхи, горло и освобождаются носовые пазухи. Если еще добавочно на вдохе и последующей задержке напрягать все мышцы тела, а при выдохе их расслаблять, то тогда, возможно, уйдут какие-то давние блокады во внутренних органах и сосудах, мышечные зажимы или паралич нервов в органах или позвоночнике. Это бывает сразу чувствуется по появлению каких-то резких болей, самопроизвольных движений органов или еще каким-нибудь интересным и неизведанным образом. Многие проблемы с органами дыхания и сердцем вызваны психической нагрузкой, стрессами, гневливостью, обидами и другими эмоциональными проблемами, истощающими нашу энергию. Если к уже ослабленным органам еще и прицепится инфекция, тогда ситуация может оказаться чреватой осложнениями или более плачевными последствиями. А это дыхательное упражнение как раз благотворно влияет как на нервную систему, сердце, кровеносные сосуды, так и на все органы дыхания, очищая и укрепляя их. Очень убедительно рекомендую научиться делать его для укрепления здоровья. Периодическое проглатывание собственной отхаркиваемой мокроты и соплей действует на наш организм как мощный, натуральный, собственно воспроизводимый иммуномодулятор и вакцинация в одном лице. Наш иммунитет изучает полученную информацию и вырабатывает предназначенные для инфекции и паразитов неожиданные сюрпризы, наши собственные эффективные антитела, гормоны, энзимы, макрофаги и другие лекарства. Очень хорошо стимулирует защитный механизм иммунной системы церковное причастие святых тайн, когда одной и той же ложечкой всем причащающимся подается в уста святыня. Во всех отношениях и для души, и для тела очень полезно регулярно посещать церковь и причащаться, облегчая душу от груза совершенных ошибок. Для обеззараживания и очистки воздуха в спальнях, жилых и рабочих помещениях, где проводится большинство времени, можно было бы регулярно использовать ионизаторы и ультрафиолетовые лампы. Они сейчас выпускаются в большом ассортименте и очень доступны по ценам. Ионизаторы простые в обращении выглядят примерно так. Это вот ионизатор, который можно использовать для ионизирования воды. Очень быстро работает, хорошо очищает большие поверхности
большие площади помещений. Можно использовать небольшой ионизатор. Здесь в этом случае он вместе с вентилятором. Ультрафиолетовые лампы производятся разных модификаций и устроены по-разному. Бывает, что они выглядят как обыкновенные лампочки или светодиоды, или же имеют специальные электрогазовые кварцевые колбы. Можно обеззараживать воздух ультрафиолетовыми лампами. Это профессиональный аппарат, используется для лечения заболеваний кожи. В домашних условиях можно использовать аппарат на светодиодах. Или кварцевую лампу. Напишите в комментариях, какими эффективно работающими практическими методами вам или вашим знакомым удалось вылечиться от серьезных заболеваний. Сообщите, какие из моих рекомендаций вам особенно понравились и оказались полезными. Нужно быть помягче и помнить, то, что помогает одному человеку, может очень навредить другому, вызвать побочную аллергическую реакцию, отторжение препарата или ухудшение самочувствия. В любой ситуации желательно прислушиваться к своей интуиции, тогда эффект лечения и скорость выздоровления будут намного выше. Выполняя эти рекомендации, у вас очистятся и окрепнут все дыхательные органы. Быстро пройдет мучительный кашель, и в дальнейшем вы будете уверенно и прекрасно себя чувствовать весь осенне-зимний период. Спасибо за внимание. Берегите свое здоровье, прощайте обиды, занимайтесь делом, которое получается легко, почти без усилий, или которому ведет судьба, без нанесения вреда и ущерба другим людям. И тогда ваша жизнь будет легкой, радостной, счастливой и наполненной. Если вам понравилось видео, нажмите ниже экрана на значок руки с пальцем вверх I like this. Так вы поспособствуете продвижению видео, а в результате поможете людям заметить этот фильм, своевременно исцелиться и даже спасти чью-то жизнь. Подписывайтесь на мой канал, и вы будете первыми зрителями, кто получит новые фильмы. Вы узнаете много интересных и полезных секретов крепкого здоровья. Перешлите это видео своим друзьям, родителям и знакомым для их же блага. Благородные поступки улучшают судьбу. До скорой встречи!